Привет, ребята! Сегодня у нас необычный автомобиль. Mercedes-Benz S-класса в кузове W126 1983 года. На минуточку, автомобилю уже 36 лет. С двигателем 5,0 литра, бензиновым, V-образной восьмеркой под управлением, под впрыском K-Jetronic. Сперва, когда я услышал, какого года автомобиль, я хотел спасовать, но затем владелец уверил меня в том, что состояние автомобиля просто отличное для своих лет. Пробег, как оказалось, всего 191 тысяча километров, что в принципе для Мерседеса этих годов не пробег. Ну и я согласился, потому что со 126-м Мерседесом вплотную я никогда не стыкался. Ну то есть я видел и в городе, я слышал о том, что они фактически культовые. Но тем не менее я никогда не ездил в этой машине, я никогда не обслуживал эту машину и даже толком сблизка не рассматривал. Соответственно, услышав год, услышав пробег и в целом какое состояние автомобиля, я согласился. Перед тем, как я оглашу вам все жалобы владельца и мы приступим к ремонту, давайте все-таки поближе познакомимся с этим старикашкой и заценим, в каком он состоянии. Что ж, Mercedes в кузове W126, второе поколение S-класса, которое, кстати, выпускалось рекордных 12 лет с 1979 по 1991 год. В 1981 году был признан автомобилем года и на то время был одним из лидеров автомобилей представительского класса. Конкретно наш с вами экземпляр дорестайловый, потому что рестайл был в 1985 году. Что ж, состояние автомобиля для своих лет просто удивительное, хотя оно и не без изъянов, но тем не менее, на мой взгляд, такой Mercedes является очень достойным кандидатом на полноценную реставрацию. Во-первых, у этого автомобиля очень хорошая комплектность, имеется в виду, что большинство запчастей являются оригинальными, являются как минимум в неплохом состоянии. Особенно это касается разного рода хрома, молдингов, никеляшечек, накладочек и так далее и тому подобное. Здесь в чудесном состоянии оптика, каким-то чудом даже фары не отпескоструены. Реально удивляет тот факт, что никелированные накладки, как на переднем, так и на заднем бампере, в практически идеальном состоянии. Хотя это довольно-таки странно, потому что действительно за столько лет обычно по-любому хотя бы разочек кто-то где-то да припрет, либо передний, либо задний бампер. Также на автомобиле весьма неплохо выглядит лакокрасочное покрытие, но владелец уверил меня в том, что здесь было окрашено всего 3 элемента. Во что мне, честно говоря, не очень-то верится, учитывая этот год, поэтому я все-таки возьму толщиномер и проверю. Итак, что мы имеем? В принципе, не зря я усомнился. Здесь красилось больше, чем 3 элемента кузова. Но, тем не менее, самые важные элементы, несъемные элементы, такие как крыша, а также 2 задних крыла, окрашены не были. Также не были окрашены и задние двери. Ну а на остальных элементах измеренная толщина лакокрасочного покрытия свидетельствует о том, что они уже были окрашены, что над ними производился кузовной ремонт. Но, тем не менее, цифры весьма приличные. Это касается всех кузовных элементов, которые ремонтировались, кроме водительской двери. На ней есть шпаклевка, и местами немало шпаклевки. Судя по всему, в свое время ей досталось. Но, тем не менее, сам факт, ребята, мы с вами измеряем толщину лакокрасочного покрытия на автомобиле, которому 36 лет, и при этом мы с вами имеем только один элемент, на котором присутствует шпаклевка, причем это съемный элемент. И 3 элемента несъемных, самых важных, на которых еще заводское лакокрасочное покрытие. Еще хотел вам показать, что находится под арками. Как видите, все здесь в прекрасном просто состоянии. Никто здесь ничего не варил, не битукасил, не мазал. В общем, это еще заводской мерседесовский Gravitex, который даже был окрашен. Одним словом, умели в то время делать автомобили. Подкапотное пространство тоже выглядит весьма аккуратно, нигде не видно каких-то явных потеков масла, антифриза или еще чего-то в таком роде. Не видно следов неквалифицированного ремонта, на месте все фишечки, крепления и так далее и тому подобное. В общем, довольно-таки аккуратно. Но, тем не менее, я бы его, конечно, отмыл на мойке с химией под высоким давлением, как положено, чтобы все блестело, как у моего кота. Ну да ладно, разболтались мы про этот мерседесик, давайте разбираться с жалобами владельца. Итак, первой, пожалуй, самой основной жалобой было то, что не работают стеклоподъемники, то есть нет реакции на кнопки, независимо от того, включено зажигание или нет. Соответственно, 2 передних окна не открываются, что вносит определенные неудобства.
Следующая жалоба на то, что у нас не работает освещение на потолке, как передний плафон, так и задний. Еще у нас не работает подсветка приборной доски, а также всех кнопок по салону. Еще одной просьбой владельца это было поубирать все лишние провода и навести порядок по проводке, но одним словом он хочет привести проводку к заводскому виду. Итак, подразобрали мы Mercedes. Здесь вскрылось много неприятностей. Начал я вообще со стеклоподъемничков. Здесь они доставные, то есть не заводские. Соответственно, сделано это все, скажем так, как умели. Вот таким вот образом. Вместо заводских разъемчиков были использованы такие круглые контакты. В принципе, неплохой выход с положения, но снимать это все крайне неудобно. Кроме того, провода совершенно не подогнаны по длине. Есть очень много вот таких вот соединений лишних по 2-3 раза на каждом проводе. Кроме того, сгнила масса. И кроме того, по запиткам у нас тут тоже как-то все не очень-то красиво. В общем, все это надо будет навести в порядок. Также всплыли вопросы к прокладке аудиокабелей. Здесь у нас интересная трехполосная система от Блапункта. То есть у нас тут один твиттер, и здесь еще два динамика. Я так понимаю, что это низкочастотник и средний частотник. Соответственно, все это тут разделяется. В принципе, подключено правильно, но надо поукорачивать провода, потому что все это висит соплями. Такая же ситуация с правой стороны. Еще одна жалоба у нас была на то, что не работает подсветка приборной доски. Я ее тоже снял. Вот она. И вот здесь находится наш реостат, который регулирует яркость освещения приборов. То есть это и самой приборки, и подсветки кнопочек по салону. И здесь мы с вами видим, что нехромовая спиралька, то есть тот резистор, благодаря которому производится регулировка яркости, он у нас просто торчит. Ну, то есть он не припаян или не приклепан. Что-то надо будет с этим думать. Усадил пружинку на место. Теперь регулятор освещения работает. Подсветка как приборки ожила, так и подсветка всех кнопок по салону. Еще одной жалобой было то, что не работает освещение на потолке, то есть плафончик. Разобрал, и оказывается, что здесь не просто переключатель. Несмотря на то, что это 83 год, тут уже есть какая-то схемка, судя по всему, таймер. Или может быть даже вежливая подсветка, я еще толком не разбирался. Но проблема заключается в том, что у нас сломан язычок, вот он, который должен нажимать на вот эту вот собачку, и она, соответственно, переключается в трех положениях. Ну, то есть постоянно светит при открытой двери и выключен. В общем, не знаю, ли удастся это вылечить. Также не знаю, удастся ли где-то найти такой плафончик. Но в любом случае пока вопрос открыт. Плафончик вылечить не удалось. Слишком он не ремонтопригодный. Там нет места, чтобы что-нибудь придумать. Так что работает он фактически только в одном положении при открытых дверях. Да и то оно нормально не удерживается. Ну, то есть на ямах оно будет спрыгивать. В общем, плафончик нужно искать, но этим уже, наверное, будет заниматься владелец. Еще было неясно, что это за провод. Начал разбираться, он уходит назад. В конечном счете стало ясно, что провод ушел на антенну, а именно ее питание. Вот он. Но все это тут как-то так валяется. В общем, наша с вами задача все это окультурить. Есть порядок. Теперь никаких лишних проводов нет. Антенку сделал на разъеме. Лишний провод смотал кольцом. Все привязано на хомутиках. Кстати говоря, зацените, где в этом Мерседесе находится моторчик люка. То есть он не в салоне, как теперь принято, а он еще был в багажнике, а привод, судя по всему, при помощи троса. Когда люк сдвигается, то весь лишний трос прячется вот в этот кожух. Здесь находится его разъем, два толстенных провода. Есть, все собрал. Зацените, в каком аккуратном состоянии у нас багажник. Есть все заводские обшивки, они все в достойном состоянии для 83 года, конечно. Здесь, посмотрите, под низом тоже у нас порядок. Заводской домкрат на заводских креплениях.
запасочка, все это аккуратно. Резина, такое впечатление, что это еще та. Не знаю, можно ли здесь где-то посмотреть год на этом колесе. Pirelli 205-70 VR14. На багажнике даже сохранилась наклеечка. На крышке багажника заводской знак аварийной остановки. Имеет свое заводское крепление. В общем, очень интересное состояние. Что ж, продолжаем воевать со всей этой проводкой. В общем, со стеклоподъемниками все оказалось печально, все приходится переделывать. То есть, по сути, полностью новую проводку я делаю. Но то есть целый ряд причин. Первое, это те все разъемы, которые я вам показывал, и множество соединений. Второе, это сечение. То есть у нас мотор стеклоподъемника, он, кстати, доставной, не оригинальный. Но не похоже, чтобы он был китайским. В общем, давно это делали, наверное, еще в те времена, когда Китай так не процветал. Тем не менее, посмотрите, какое тут сделали соединение в дверях. Вот так это все выглядит. Пока этот мотор вообще не мог двигаться, то есть он просто делает щелчок и не может сдвинуть стекло. Либо он заклинил, либо у нас проблема в тонких проводах и вот таких вот соединениях. В любом случае, затягиваю новые провода 4 квадратных миллиметра сечением, что в свою очередь позволит компенсировать падение напряжения и, соответственно, доставить полный ток к мотору. Это очень важно, особенно в тех случаях, когда сам механизм не особо легко работает из-за того, что он перекошен, из-за того, что он не смазан, стар и так далее и тому подобное. Ну, скорее всего, это все имеется в этом Мерседесе. Дальше. У нас уже проложен кембрик, в котором были старые провода. Соответственно, у меня нет желания это все вынимать, потому что все оно уже такое пересохшее, старенькое, и лишний раз это все трогать не хочется. Поэтому я делаю следующим образом. Я к старому проводу припаиваю новый провод. Именно припаиваю, не мотаю изолентой, то есть с целью, чтобы соединение имело механическую прочность, а также не утолщалось в диаметре. И теперь тяну за старый провод, тем самым затягивая новый провод на место старого. Есть, затянул провод. Как видите, он у нас уже со стороны двери. Здесь все это зашло. Таким образом, мне не пришлось вытягивать сам кембрик. Ну и мучиться с протяжкой этого провода вместе со всеми остальными кабелями, потому что тут еще идет подогрев зеркал, идет акустика, идет трубка, вот она, на вакуумный центральный замок. Ну, в общем, довольно неплохой способ протяжки кабелей. Оконцевал провода разъемами. Теперь при необходимости моторы можно будет снять. Продолжаем. Это у нас готовится проводка на стеклоподъемнике. То есть вот пришел один толстый, дальше поделился уже на два тоньше, на кнопку левой и правой, соответственно, стороны. Дальше, для того, чтобы запитать проводку стеклоподъемников, я потянул новые запитки. Вот красный силовой плюс, шестерка. Запитку затянул в заводской блок реле и предохранителей. На свободный предохранитель один здесь был не задействован. Соответственно, на кольцевую клемму, на пайку. И еще две массы, четверка для левой и правой стороны. Как видите, массы подключил в заводских точках заземления. Все это смотано на заводские хомутики. Пока не удалось найти оригинальные разъемы для стеклоподъемников. Но в принципе это не проблема, потому что это все можно будет сделать даже при полностью собранном автомобиле. Ну, то есть кнопки можно будет просто поднять вверх из панели. Я оставил здесь запас определенный, который даст возможность просто подпаяться к пинам разъемов, потому что у Мерседеса все вот эти пины припаивались к проводам, а не обжимались. Соответственно, сейчас мы все соберем, а когда уже найдутся разъемы, то мы просто их припаяем, каждый провод к соответствующему пину. Следующей проблемой это была проводка на музыку, потому что тут был клубок проводов. Но в конечном счете я все-таки сделал все на ISO разъем, опять же в кембрике. Кроме того, нашелся разъем именно мерседесовский. Здесь, судя по всему, еще не было ISO разъема. Не знаю, что тут было по оригиналу, но в любом случае я уже сделал ISO-шку, потому что сюда подойдет любая магнитола.
Следующий момент. Этот разъем не просто был здесь припаян, я протянул новые провода, все те, которые не доставали, то есть и динамики, и запитки. Здесь пришлось добавить и подсветку, и управление антенной. Ну, в общем, все это уже идет в одной гофре, точнее в одном кембрике. И все это было запиновано на новые пинулики, то есть тут нет соединения, я уже обжимал сами пины. Еще навел порядок с акустическими проводами по кроссоверам. Теперь все это в одну длину. Все лишнее я укоротил, собрал в жгуты. Все это идет по штатным местам. То есть как придумал завод, так оно все идет. Еще хотел вам показать одну интересную вещь, которая на сегодняшний день практически не используется уже в автомобилях. А именно как реализована подсветка. Частично она реализована классическим образом при помощи ламп накаливания. Но также используются так называемые световоды. Вот посмотрите, здесь установлена лампочка, которая светит в световоды. Световод представляет собой оптоволокно, которое способно передавать свет. То есть как провод, только он несет свет. Соответственно, одна лампочка светит в данном случае в 6 световодов. Те в свою очередь уже расходятся для подсветки кнопок и дефлекторов печки. Так, ну что ж, в принципе, с проводкой я закончил. Не могу сказать, что здесь было что-то сложное, потому что, несмотря на то, что автомобиль S-класс, но все-таки он простой, ввиду того, что это 83 год. Соответственно, никаких суперсложных схем, с которыми было бы тяжело разобраться, здесь не было. Но в то же время пришлось потратить немало времени для того, чтобы привести проводку в нормальный вид. Мало того, дополнительное время заняло то, чтобы всю эту проводку не просто проложить, а проложить ее так, чтобы она визуально не отличалась от заводской. Особые неудобства доставили кембрики, потому что они, в отличие от гофры, не имеют разрез по всей длине, соответственно, не так просто продеть в кембрик провода, особенно когда жгут уже существует и нужно добавить или вытянуть определенный провод. Ну да ладно, все равно мы справились с этой задачей. Все готово, все закрепили, все на штатных местах, ничего нигде не болтается и не трется, так что можно все собирать. Тоже, как видите, стеклоподъемники ожили, и хотя местами стекла немножко подклинивают, но всему виной неоригинальные электродвигатели стеклоподъемников. В общем, я созвонился с владельцем, мы это все обсудили и пришли к выводу, что пока мы все это оставляем как есть, а он тем временем будет подыскивать оригинальные моторы, ну и заодно уже разъемы оригинальные на кнопки стеклоподъемников. Соответственно, если ему удастся найти все эти запчасти, то мы с ним еще раз встретимся и доведем всю эту систему до заводского вида. Опять же, возвращаясь к состоянию, все-таки оно не перестает меня удивлять. Я еще не показывал вам интерьер, который тоже сохранился очень даже достойно. Видно, что к салону относились бережно, и что салон по большей части пострадал от времени. Ну, то есть просто от времени выгорели сидушки, просто от времени рассохлись и потрескали деревянные вставки, но тем не менее мы с вами не видим следов небрежной эксплуатации. Видно, что автомобиль любили, что на нем мало ездили, что за ним ухаживали. Кстати говоря, нынешний владелец также весьма серьезно относится к автомобилю. Об этом свидетельствует даже тот факт, что он согласился восстановить проводку, несмотря на то, что это тоже потребовало определенных финансовых вложений. Еще он говорил, что планирует поменять колеса на более классические, которые лучше подойдут этому олдскульному Мерседесу. Но тем не менее я ему задал вопрос, или он его продал бы, на что он ответил, что да, если бы предложили адекватную цену. В общем, в этом я ему решил помочь, поэтому если кого-то реально интересует покупка этого автомобиля, профиль Facebook владельца будет в описании. Ну а на этом наш ролик подходит к концу. В каком-то смысле он получился необычным и, наверное, даже экспериментальным, потому что в этот раз мы с вами занимались не только, собственно, авторемонтом, но и в значительной мере обзором этого автомобиля. Было бы неплохо, если бы вы мне в комментариях дали обратную связь, интересны ли вам ролики в таком формате, потому что нередко попадаются интересные автомобили, про которые можно снять не только авторемонт, но и просто показать вам какой-то необычный автомобиль, автомобиль которых мало, автомобиль, который в преклонном возрасте, но с хорошим состоянием, как этот Mercedes, либо автомобиль, над которым знатно поработали и, соответственно, он приобрел определенную уникальность. Так что у меня на этом все, а вам спасибо за внимание и до новых встреч!